Очередная новинка от Электростандарт. Строгий светильник. Мощность этого светильника 6 Вт. Я бы повесила на фасад своего дома. Подходит для уличного, а также внутреннего освещения. За счет того, что скрыты светильники, будет очень уютно рассеиваться свет. Срок службы этого светильника производитель заявляет 50 тысяч часов, гарантия 60 месяцев. Ничего лишнего. Строгая классика. Есть как в белом, в сером, а также в черном цвете, который перед вами. Каких там блесточек, ажурчиков, ничего нету. Степень защиты IP54. Температура свечения 3000 кельвинов. Артикул на этот светильник оставил в описании, ну а ссылка на сайт в шапке профиля.